Стучится. Кто, кто злого волка не боится? Мои станут кулаками, а молочные клыки острыми клыками. Зарычу, завою, зарычу, завою. Не шути со мною. Никому не скажу «Здравствуйте, спасибо!» Лучше шерсть на спине подниму я дыбом, чтобы все дрожали, чтобы все дрожали, чтобы уважали. Я кап-кап-кап-кап-кап, я буль-буль-буль-буль-буль, я хлопаю в ладошки и скачут-скачут по земле. Чтобы все дрожали, чтобы уважали. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Стучат, шумят, еще и воду льют. Покоя волку не дают, злому зверю. Ой! Смеяться надо мной. Вот я тебя. Ага. Постой, а кто ты такой? Я Капитошка. Не знаю, не ел. Сейчас узнаю. Кролик, братец? Нет? Семеро козлят? Так он же один. Нет. Колобок похож, но не он. Так. А где же Капитошка? Да вот же я. Сейчас залью тебя водой. И ты ныряй за мной. Ой. Эй, куда же ты пропал? Куда ты подевался? А я вот здесь, а я вот здесь, а я не исчезался. Ла-ла.
чтобы все дрожали, чтобы уважали. А где же он? А? Нет. Ку-ку. Попался. Так. Что это? Как смешно. Давай еще играть. Давай. Какие-то странные и все вокруг мои друзья. И песенка моя звучит, и песенка моя звучит, как зомби-ирши. Ага, догоняй! Ой, где ты? А ку-ку, ку-ку. Как весело с тобой, капитошка! Ой, мне на точку уж пора. Пока, до встречи и прощай! Постой! Постой, не исчезай! Эй, капитошка!